Красиво ведете себя. Тинь-тинь, пожалей уже свою жену. Лапки сложила Тиффани. Зайчиком работает. Да. Какой характер, а? Ну все, мы уже все послушали. Все послушали. Все, тихо. Все, тихо. Африка, ты на них не сердце, видишь, они тут играют непонятно какие игры. Что это у вас за игры такие, а? Угу. Да все, жалеем. Вот вредина. Все, тихо, все, тихо, я подхожу близко. Я буду жалеть Тиффани. Посмотри, она зайчиком прикинулась, видишь? Тиффани зайчиком прикинулась. Ой, ты моя колесия, Тиффани. Ждешь, чтобы мама погладила. А Тинь-Тинь такой, злюка. Ужас. А ты пищишь, чтобы я не подходила? К твоей жене? А ты ее любишь? Скажи, любишь или нет жену? Видите, говорит, любит. Жена припухла. Тиффани. Тиффани. Вот. Ты моя косявица. Припухла, да? Муж, ой, мода еще не зажила, поцарапала моду. Уже сколько? 3 дня назад? 4. Как тебя на улицу выпускать, не понимаю. Сразу бегает, как шутника. Все царапает. Ты чего такое, мол, чего пищишь? Что он делает? Собака, видите, тебя прилично? Все, тихо. Видишь, жена лежит, отдыхает. Вот вредно. Все. Все, ложись уже, ложись. Все, лежи. Тиффани, ложись на подушечку. Тиффани, ложись сюда, ложись. Ложись на подушечку, удобно. Это называется холерик сангвиник. 2 разных характера. Тебя пожалеть? Или тебя пожалеть? Ну, идем. Давай, пожалею. Ой. Это не смотрите на мой ноготь страшный, потому что это я подбирала лаки собачкам в магазине. Да. Они же любят новые лаки постоянно. Все, пожалела. Тиффани, тебя тоже пожалела? Пожалела. А ну покажи морду. Ай-яй-яй. Не, ну почти зажила. Зажила уже, ладно. Может, что-то завтра. Уже все, улица закончилась. У нас похолодало. Резко, да. Да, похолодало. Морду-то зажила. Там уже ничего нету. Теперь типа теплее пуще. Что такое? Вот такая у нас симфония была вечерняя, перед сном. Все, тихо.
Я буду как Кашпировский. Тихо. Всем спать. Боже, кажется, я заснула. Фух, нельзя мне такое говорить. Лиля, не спи. Пусть спят лисички. А вы не заснули? Вот это, оно же, знаете, очень такое заразительное, когда кто-то спит. Вот я вам говорила всем спать и чуть не заснула. Все, я сказала спать. Тиффани хорошо себя ведет. Тиффани очень тихо. Все. Все. Спокойной ночи. Тушу свет.